Привет, меня зовут Лена. Я готовлю полезные десерты без сахара. Сегодня я покажу вам, как приготовить очень вкусный бисквитный торт. В нем воздушные ванильные коржи и потрясающий крем на белом шоколаде. Для коржей нам понадобится 90 грамм любой цельнозерновой муки. У меня это мука зеленой гречки, но можно выбрать и другой вариант. К муке добавляем подсластитель по вкусу, 5 грамм разрыхлителя, немного ванилина по желанию. Я люблю иногда в бисквитах использовать ванилин, у него уж очень яркий аромат. 5 яиц нужно разделить на белки и желтки. Чаша для взбивания белков должна быть обезжирена, и в нее не должно попасть ни грамма желтка. Чтобы желток не попал, я разделяю яйцо над отдельной емкостью, а уже потом чистый белок перекидываю в общую чашу. К желткам добавляем 40 грамм кипятка. Сразу тщательно размешиваем. К белкам добавляем 1/3 чайной ложки соли и пол-грамма ксантановой камеди. Это натуральный ингредиент, к которому я рекомендую присмотреться всем, кто готовит ПП-десерт. Он поможет стабилизировать белок. И уже не обязательны такие ингредиенты, как эритрит или сироп. Расход у камеди минимальный, как видите. И начинаем взбивать на средней скорости. Потом переключаем на высокую. Внимательно следите за белками, чтобы их не перевзбить. Во время взбивания вы можете увидеть, что за венчиком остается след, который уже не опадает. Останавливаем взбивание, проверяем. Видно, что белки неподвижны при повороте чаши. В этот момент нужно перестать взбивать, чтобы не перевзбить их. Небольшую порцию белка перекладываем к желткам и тщательно размешиваем. Здесь важно добиться однородности, чтобы не осталось жидких участков. Еще немного белка. Размешиваем. Снизу подгребаю всю жидкую часть и размешиваю с белком. На небольшом количестве белка это сделать проще, чем потом на всей массе. Перекладываем желтковую смесь к белку и размешиваем аккуратными движениями лопатки снизу вверх. Когда белки взбиты, медлить уже не стоит. Все ингредиенты должны быть наготове, а духовка должна разогреваться. Порциями просеиваем сухие ингредиенты и также аккуратно размешиваем каждую порцию. Правильно взбитые белки не опадают. Камедь помогает им сохранить объем при добавлении остальных ингредиентов. Получается пышное, объемное тесто. Я буду выпекать в кондитерском кольце диаметром 16 см. Кстати, с таким тестом кольцо можно просто поставить на коврик, тесто никуда не вытечет. Аккуратно перекладываем, немного разравниваем и отправляем в разогретую до 160 градусов Цельсия духовку на 40 минут. Готовность коржа проверяем деревянной шпажкой. Она должна выйти сухой. Такие бисквиты на взбитых яйцах я обычно оставляю остывать в приоткрытой духовке. И приготовим крем. Нам понадобится 1100 грамм рикотты. Можно использовать безлактозную замену рикотты. Ссылку на ее рецепт я оставлю в описании под видео. Рикотту нужно заранее достать из холодильника, чтобы она достигла комнатной температуры. Чтобы получить крем на белом шоколаде, в него нужно добавить какао-масло и сухое молоко. 50 грамм какао-масла отправляем растапливаться любым удобным способом, но не перегреваем. 90 грамм сухого молока добавляем к рикотте. Для безлактозного варианта можно использовать и сухое кокосовое молоко. Сюда же добавляем подсластитель. В креме на белом шоколаде я подобрала высокий уровень сладости. И 2 чайные ложки натурального экстракта ванили. Это не обязательный ингредиент. Добавляем растопленное какао-масло и тщательно объединяем эти ингредиенты с помощью блендера. Получается мягкий, гладкий крем с очень насыщенным ароматом белого шоколада. Он еще загустеет в холодильнике за счет застывания какао-масла. Перекладываем 740 грамм крема в один кондитерский мешок. Эта часть пойдет внутрь торта. Оставшийся крем в другой кондитерский мешок.
Он пойдет на покрытие и декор торта. Когда корж остыл, снимаем фольгу, круг пекарской бумаги и проходимся ножом по бортику, чтобы легко его вынуть. Вот такой пышный получается этот бисквит. Из него мы сделаем 3 широких мягких коржа. Срезаю неровную шапочку. Нож держу строго горизонтально. Теперь этот большой бисквит нужно разрезать на 3 равных по толщине коржа. Они получатся примерно по 2 см. Разрезаю. Как всегда, сначала делаю тонкий надрез, потом прорезаю все глубже и глубже. Также делаю второй разрез. Получились вот такие коржи. Мягкие, воздушные, эластичные и, что редкость для ПП-бисквитов, не сухие. Камедь в этом неплохой помощник. Приступаем к сборке торта. Кольцо диаметром 16 см ставим на подложку. Внутрь прокладываем ацетатную ленту. На дно капаем немного крема, чтобы зафиксировать торт. Выкладываем первый корж, я всегда кладу нижний на дно. В качестве пропитки я использую молоко с сиропом цикория, пропорции укажу в описании под видео. По 40 грамм пропитки на каждый корж. Выкладываем 370 грамм крема. Выравниваем. И второй корж. Хорошо прижимаем. Также 40 грамм пропитки. Оставшийся крем тоже 370 грамм. Выравниваем. И последний корж. Также хорошо пропитываем. Накрываем торт пищевой пленкой и отправляем в холодильник как минимум на 5 часов, а лучше на ночь. Когда торт настоялся, снимаем пищевую пленку, кольцо и ацетатную ленту. Из кондитерского мешка тонким слоем наносим крем сбоку и сверху. Выравниваем сбоку и сверху, пока не добьемся ровной цилиндрической формы. У меня будут сверху розочки из крема. И чтобы они получились одинаковыми по ширине, я делаю на торте отметки с помощью зубочистки. 8 отметок на одинаковом расстоянии друг от друга. Между ними располагаю розочки крема. Я использую насадку «Закрытая звезда» с 6 лучами. На каждую розочку уходит около 30 грамм крема. Также в качестве декора у меня миндальные лепестки. Вот такой аппетитный тортик получился. Нежный и очень ароматный. Давайте его разрежем. Весь торт очень мягкий и пропитанный. Воздушные ванильные коржи и потрясающий нежный крем на белом шоколаде. Простое и вкусное сочетание, от которого невозможно оторваться. Очень сладко, очень мягко, восхитительный аромат ванили и вкус хорошего белого шоколада. В этом торте однозначно преобладает крем и по вкусу, и по объему, и это делает его максимально шоколадным. Готовьте с удовольствием, готовьте красиво и радуйте своих родных и близких полезными десертами. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, мне будет очень приятно. Подписывайтесь на мой канал и делитесь этим видео с друзьями. Пока!